по всей России. Песни замолчали соловьи. Черным днем, когда всем объявили, покатилось колесо войны. Плачут горем русские березы, плачет небо, поедая дым. Плачет женщина, не вытирая слезы. В памятник уходит муж и сын. И раскололся мир надвое, земля грохочет, небо поет. Взбесился дьявол сатаной, и зло пошло на нас войной. И было много горя, боли, святая кровь текла рекою. В дыму со свастикой кресты на Русь великую ползли. Но встал народ на изувера, кто в Бога верил и не верил. Все как один своим плечом закрыли родину щитом. Не забывать, все это было, как память братские могилы и раны матерей отцов спасли от рабских носаков. Плачут горем русские березы, плачет небо, поедая Эдем. Плачет женщина, не вытирая слезы. Памятник уходит муж и сын. Мы живем в городе Липецке. Сейчас на наших глазах возрождаются храмы, но о некоторых мы не знаем, где они даже находились. Не знаем потому, что было время, когда говорили, религия – это опиум для народа, что Бога нет. Под этими лозунгами взрывали храмы и монастыри, смеялись над исконно русскими святынями, уничтожая собственную историю и прежде всего собственную душу. Свято-Христорождественский собор – поистине жемчужина нашего города, его гордость и украшение. Здание, расположенное в центральной части Липецка, на Соборной площади, является градостроительной и градообразующей его доминантой. Повелением благостивейшей императрицы Екатерины Алексеевны 20 октября 1791 года начало строительство храма Рождества Христова. В 1801 году, 25 мая, 7 июня по новому стилю, при благоверном императоре Александре I храм был освящен. Позднее, в период с 1825 по 1835 годы, была возведена четырехъярусная колокольня высотой 60 метров,
а в 1840-1842 годах была устроена и трапезная, объединившая вместе храмовую часть и отдельно стоящую колокольню. Эпиграфом к нашему классному часу сегодня станут слова академика Дмитрия Сергеевича Лихачева. «Любовь к родному краю, знание его истории – основа, на которой только и может осуществляться рост духовной культуры всего общества». А мы с вами являемся частью этого общества. Послушайте, пожалуйста, вот эти волшебные звуки и скажите, о чем вы думаете, когда вы слышите звон колоколов? Какие чувства у вас возникают? Настя, какие чувства ты испытала, услышав Мне колокола? захотелось обнять маму. А ты, Кирилл? Мне захотелось пробежаться по мокрой роще травы. Настя? Мне вспомнился теплый солнечный день и воспоминания из моего детства. Катя? Ну да, что-то из детства, там, когда маленькими были в садик ходили. Лето. 25 ноября 1735 года закончено литье «Царь колокола». Он весил 201 тонну 924 килограмма. Лил этот колокол русский мастер Иван Федорович Моторин с сыном Михаилом. Высота колокола была 6 метров 14 сантиметров, а диаметр 6 метров 60 сантиметров. Царь колокол не имеет себе равных в мире ни по величине, ни по весу. Колокольни мастера числились за пушечным двором. Отливка колокола считалась делом такой же государственной важности, как производство оружия и пушек. По числу колоколов Россия удерживает первенство среди всех стран. В Москве их около 1700, а в колокольне Ивана Великого 37. Спасибо. А скажите, пожалуйста, какие легенды, связанные с колоколами, вы когда-то слышали, знаете, читали, может быть? По рассказам жителей Ярославской губернии, однажды люди перевозили 2 колокола, отлитые на одном заводе. При переправе через реку один из колоколов утонул, да так и остался лежать на дне. Второй благополучно доставили до места и повесили на колокольне. Но когда он звонил, звуки его были печальны, и в них можно было хорошо расслышать слова «Брат Кондрат на дне лежит, а мне не велит». Не торопитесь. Подумайте 100 раз. Пойдите в храм, помолитесь, попросите у Господа помощи. Послушайте колокола, освященные колокола, которые в храме. Поисповедуйтесь, причаститесь, и вы поступите правильно. И тот звон, те обстоятельства, та молитва, то пение, которое есть в храме, это тоже, и может быть, и та святая вода, и другие таинства, которые есть в храме, они заставят вас задуматься. А если мы задумаемся на своей жизни, значит мы пойдем правильным путем. У одной из наших девочек очень интересное увлечение. Она коллекционирует колокольчики. Полина, скажи, пожалуйста, откуда такое увлечение взялось? Почему ты этим заинтересовалась? Один писатель очень красиво написал: колокола. Они перекликаются тягуче и чуть грустно, ласково и спокойно. Целые века воспоминаний дрожат в этих созвучиях. Сколько слез, сколько празднеств. И когда в тесной, запертой комнате внимаешь переклички колоколов, кажется, что в светлом воздухе проходят звучные волны, пролетают вольные птицы, проносится теплый ветер. Эти слова созвучны с моим внутренним миром. Колокола – это единственный в мире живой предмет с душой.
Слышу вас, колокола, над землей, против горя, против зла вы со мной. Сколько веры и тепла, сколько сил! До чего же вам мила мать Россия? Вам и роща дорога, и былинка, и дорога на века, и тропинка, и могучий богатырь, и старушка, и золотоглавый монастырь, и церквушка. Вы слышны и мудрецу, и ребенку, вы летите ко дворцу и в избенку. Вот, гудя ударит бас, слушай, слушай, словно с неба Божий глаз прямо в душу. Все призывней, все сильней, все набатней, все соборней для людей, все понять. Собирает он народ воедино и на подвиги зовет исполнить. А во след ему звучат говорливые колокольчиков лучат переливы. Позабудутся на них боль да горе, светит светом нить в каждом зоре. Раскрываются сердца, люди, братья, словно не было конца и распятий, словно не было потерь и печали. Снова радуйся и верь, как в начале. Для жизни собирай снова сил и сражайся, и страдай для России. Вы взлетайте вновь и вновь в купол синий, чтоб всегда жила любовь над Россией.